Рассказывай, где находится твоя родная и любимая улица? Моя улица родная в поселке Медвенка Курской области. Улица Советская. Кстати, тоже одна из самых длинных улиц в поселке. Все время вспоминаю, мне 6 лет, я бегу по этой улице со всех ног, а сзади мама с хворостинкой, она узнала, что я курю. 6, да. Нас Рановато. Научил парень во дворе. У меня такая же история. У нас попозже чуть-чуть. Ты где научился играть на гитаре? Во дворе тоже? Играть на гитаре научился во дворе. Кстати, благодаря песням Юрия Михайловича. Юрия Антонова. 4-летний да. научил? Да. Мне, нет, я раньше, сам, раньше. Мне было раньше. Лет 5, родители уходили. Я ставил пластинку Юрия Михайловича и кайфовал. И вот, это мой любимый певец в детстве был. Лежу и сейчас, наверное, остается. Вот я просто. Зеркало. Ну что сыграешь сегодня? Что споем? Есенин. Есенин? Да. Теперь решено без возврата. Москва. Ух, давай. Молодец. Да теперь решено без возврата. Я покину родные края. Уж не будут ли свой крыла, да и надо мною звенеть до поля. Низкий дом мой давно сутулился, старый пес мой давно издох. На московских изогнутых улицах помереть, знать, судил не Бог. Я люблю этот город грязевых. Почила на куполах, а когда ночью светит месяц, когда светит, черт знает как, я иду головою взлесясь, переулком знакомый кабак, шум и гам в этом логове шуткам, и всю ночь напролет до зари, я читаю стихи проституткам и с жарю спирт. Сердце бьется все чаще и чаще, и уж я говорю не в попад. Я такой же, как вы, пропащий. Мне теперь не уйти назад. Низкий дом мой давно сутулился, старый пес мой давно издох. На московских изогнутых помереть, знать, судил мне.